напоминаю, приветствую всех. Давайте начнем наш глобальный семинар. Сегодня семинар у нас пройдет необычно, специально для нас. Стар-мастер Ким Джонг Тэ подготовил такую лекцию, чтобы каждый узнал то, что его интересует. Если у вас есть вопросы, интересующие вас темы, это могут быть любые вопросы по развитию бизнеса, по продукту, все что угодно. Вы можете поднимать руку, сказать этот вопрос, то есть включить ваш микрофон, либо вы также можете написать это в чат, я переведу нашему лектору, и лектор также вам ответит. Если какие-либо вопросы, которые вас давно интересовали, и либо ответы на какие-то вопросы, которые вы пока не могли найти, пишите обязательно в чат. 일이나 킴 여기 사장님 아까 손 드신 것 같은데. Ким, Ирина, 예, 예. может быть, вы поднимали руку, я вас пропустила. Здравствуйте. 그리고 질문이 있으면 예, 여기 채팅으로도 써도 된다고 안내했습니다. 예, 예. Так как нас немало, люди также еще подключаются. Если я вас пропустила, не увидела, что вы поднимаете руку, то обязательно напишите в комментарий. В комментарии я здесь вас увижу. Всем здравствуйте. Вот вижу комментарии. А, Даже если я говорю, даже если говорит Стармастер, вы можете писать комментарии, я их увижу и переведу Стармастеру. Сегодня у нас очень хорошая возможность спросить, узнать что-либо у Стармастера, поэтому не стесняйтесь, задавайте вопросы. Это могут быть абсолютно любые вопросы. Также Стармастер очень давно в бизнесе Атоми. Поэтому если не сегодня, то когда? Не стесняйтесь, обязательно спрашивайте. 근데 아직은 질문이 아까 손 드셨는데. 일이나 킴 사장님. 어, 질문 안 하신대요? 근데 지금 안 보이는데 아, 근데 그래? 그게 어. 인사였을 수도 아, 있어요. 오케이. 그러면은 시작할까요? 그냥? 네, 네. 음, 반갑습니다. 저는, 애터미 사업자 김종대입니다. 네, 말씀하세요. Здравствуйте, приветствую вас, Стармастер Ким Джонг Тэ. 음. 애터미 사업을 시작한 거는 저는 2010년도 그러니까 16년 전에 미국 LA에서 사업을 시작했어요. Я начал бизнес Атоми в 2015 году в Лос-Анджелесе, в Америке. 음, 그래서 사업자들이 미국하고 남미하고 동남아에 한 98% 정도 있고 한국에는 한 2% 정도 사업자들 파트너 함께 사업하고 있습니다. Поэтому сейчас где-то 98% партнеров у меня из Америки, Южной Америки, Юго-Восточной Азии и 2% из Южной Кореи. 그리고 이제 미국에서 제 파트너가 세 분이 로얄 마스터고, 저는, 어, 로얄 마스터가 아니고, 네, 저 스타 마스터입니다, 직급은.
Также среди моих партнеров есть три Royal мастера. Мой же уровень это Star мастер. 그리고 현재 그 로얄 클럽에 샤론 때 로얄 클럽에 가서 지금 이제 스타마스터 명목 직급은 그렇게 돼 있습니다. И также я сейчас вхожу в Royal клуб и являюсь Star мастером. 그리고 저는 의료 선교에 관심이 있어서 미국에서 한의학을 공부했어요. И также у меня интерес к медицине, поэтому в Америке я изучал корейскую традиционную медицину. 그래서 한의학 그 박사 과정 어, 까지 했습니다. Также я получил докторскую степень по корейской традиционной медицине. 여러분들이 중간에 의문 나는 내용, 제품에 대한 부분이라든가 건강 관리 차원에서의 문제라든가 이런 그 의문 사항이 있으면 그 질문해 주시면은 제가 성심껏 답을 해 드리겠습니다. Поэтому, если у вас есть вопросы о продукции, вопросы по здоровью, то вы можете задавать, я на все отвечу. 저는 평소에 늘 생각했던 게 대개가 이제 그 미팅을 하든가 하면은 사업 설명 내지는 사업의 활성화를 위한 내용들을 얘기하는데 저는 건강 관리 문제를 얘기하는데 그건 둘이 아니고 따로 떨어져 있는 게 아니고 저는 하나라고 그렇게 늘 생각하고 말씀을 드리고 있어요. И я хочу также сказать, что обычно на консультациях люди делятся, общаются о развитии бизнеса. Но я также хочу Ау, сделать акцент на надо тащу, здоровье. И я думаю, что это не разные вещи, надо но по пути это захватить. одна вещь. То Я есть даже не знала. бизнес, развитие бизнеса и здоровье, они идут вместе. 우리 사업은 우선 신체가 건강하지 않으면은요, 어, 지속적으로 사업을 진행할 수가 없어요. В нашем бизнесе, если наше тело будет в плохом состоянии, то бизнес продолжать мы не сможем. 다행히 우리 그 애터미에는 가성비 높은 건강 보조식품들이 많이 있어서 잘 활용하면은 효율성이 극대화되고요. И как хорошо, что у нас есть отличные БАДы по замечательной цене, и мы можем их использовать и поддерживать здоровье. 그런데 그거보다 더 중요한 게 있다고 저는 말씀드리고 싶어요. Но я хочу сказать, что есть еще кое-что важное. 그것은 무엇이냐 하면은 자연으로 들어가서 햇빛을 보면서 우리가 운동을 해야 되는 거예요. Также очень важно быть на природе, получать солнечные лучи и заниматься спортом. 그 너무 당연한 얘기를 하니까 좀 저기 허탈하실 수도 있는데 그 이게 저 통역이 될까요? 어. Да, я думаю, может быть, для вас эти слова звучат как слишком само собой разумеющимися. 특히 근력 운동에 우리 중년 이후에는 이거는 돈으로 살 수 없고 약으로도 안 되는 거예요. 근력 운동은 내가 신체를 단련을 해서 만들어서 유지해야 되는 거예요. Но это действительно очень важно. И очень важно выращивать мышечную силу. Мышечная сила, она не появится ни от чего, кроме спорта, никакими лекарствами. Поэтому для нашего тела это очень важно. 근력 운동이 왜 필요하냐면 우리 사원에 보면은 영혼을 소중히 여기며 생각을 경영하자 이런 내용이 있죠. И об этом, о мышечной силе, также мы можем узнать из нашего девиза. 생각을 경영하자.
정말 당연하고 무엇보다도 귀한 내용이라고 저는 생각을 해요. А, а, то есть это действительно думать о видении очень важно. 근데 생각으로 생각이 경영이 되든가요? Но получится ли это делать только мыслью? 마음으로 마음이 컨트롤이 안 돼요. На самом деле, наши мысли мы не можем контролировать только головой. 생각이 경영되면은 애터미 사업에도 활성화되고 효율적으로 성공을 빨리 할 수 있는데 Мы, конечно, можем придумывать, развивать бизнес, добиваться быстрого успеха. 이 생각이 경영이 되느냐 말이에요. Но получится ли у нас это сделать? 수시로 변화하는 게 오르락내리락 하는 게 우리 생각이고 마음이잖아요. То, что мы меняемся, развиваемся, это зависит от наших мыслей и от нашего тела. 그래서 오늘 여러분들에게 드리고 싶은 마음은 이 생각을 경영할 수 있는 핵심 요소를 말씀드리고 싶어요. Поэтому сегодня я хочу вам рассказать о важности создания видения. 여러분도 잘 아시는 어떤 심리학자가 그런 얘기를 했어요. 생각이 바뀌면 행동이 바뀌고, 행동이 바뀌면 습관이 바뀌고, 습관이 바뀌면 성격이 바뀌고, 성격이 바뀌면 운명이 바뀐다는 얘기 많이 들으셨죠? Я думаю, вы часто слышали такие слова психолога, который говорит, если изменятся наши мысли, поменяются наши привычки. Если поменяются наши привычки, изменится наша судьба. 곧 생각이 제대로 컨트롤되고 바뀌면 우리 운명이 바뀐다는 걸 알면서도 이 생각을 바꿀 수 있는 일반인들은 뭐 능력이 안 되고 힘든 거예요. Мы знаем то, что чтобы изменилась наша судьба, мы должны изменить наши мысли. Но для обычного человека это сделать очень тяжело. 이 생각을 바뀌면 운명이 바뀌는 유일한 길이 생각을 바꾸는 유일한 방법은 저는 이 신체를 보이는 생각, 보이는 마음이라고 말씀드리고 싶어요. 신체가. И для того, чтобы изменить наши мысли, чтобы изменилась наша судьба, я считаю, что единственный выход– это изменить ту душу, 내, тело, которое мы видим. 내 몸을 먼저 컨트롤 해야 돼요. То есть я должен контролировать мое тело. 우리가 이제 40 넘어서는요, 제일 중요한 게 그래서 근력이에요. 근육의 힘. После 40 лет очень важна мышечная сила. 이제 여러분들이 사업자를 딱 얼굴을 보면은 바로 보일 수 있는 게 여러분들이 근력을 단련하면은 그게 보이는 눈이 열리는데 И когда мы начинаем взращивать нашу мышечную силу, мы начинаем видеть. 우리가 중년에 근력 운동을 안 하면은 제일 먼저 근 손실이 되는 게 어디냐 하면은요, 아, 히프예요. 그다음에 이게 허벅지. И если мы уже в среднем возрасте не будем заниматься, не будем взращивать наши мышцы, то первое место, где теряется мышечная масса, это ягодицы и наше бедро, наши ляжки. 그래서 힙 딥이 되고 하체 근력이 빠지면 얼굴에 나타나는 건 뭐냐면요. 이 턱선이 처져요. И что происходит, когда у нас теряется мышечная масса внизу тела, то также и с лицом происходят изменения. Наша линия подбородка, она начинает спускаться вниз. 그다음에 귀 있는데 주름이 생기고 여기가 늘어져요. И также, где наши уши, появляются морщины, и тоже кожа растягивается.
그런 분들은 한 발로 중심을 못 잡고 잘 서지를 못해요. Такие люди, они не могут устоять на месте, то есть им трудно держать равновесие. 그렇게 되면은 잘 넘어질 수 있고 넘어지면은 뼈가 상해요. В таком случае большая вероятность где-то упасть и что-то себе сломать. 중심을 못 잡고 신체가 흔들리면은 마음도 똑같이 여일하지가 못하고 왔다 갔다 흔들려요. 내가 컨트롤이 안 돼요, 마음이. Если наше тело не может держать равновесие, мы шатаемся, криво ходим, то и наша душа, наши мысли также не могут быть в равновесии, в балансе. 동양의 고전에서도 보면은 후신 제가후 치국 평천하 이게 통역이 되실려나 모르겠는데 이런 내용의 말씀이 있어요. 제일 중요한 게 먼저는 수신 몸을 만들어야지 마음을 컨트롤할 수 있는 거라고 얘기했어요. И также в восточных классических произведениях также говорится о том, что если мы будем управлять нашим телом, то мы сможем управлять нашими мыслями. 그래서 우리가 운동하는 게 사업하고 무슨 상관이 있냐 이렇게 생각할 수도 있는데 직접적으로 최고로 어, 연관이 있는 중요한 내용이라고 말씀을 드리는 거예요. И если вы спросите, как с чем связано, для чего нужен спорт в развитии бизнеса Атоми, то я вам скажу, это имеет очень большую роль. То есть они, спорт и бизнес Атоми, очень связаны вместе. 그래서 내가 운동을 해서 내 모습을 바꾸면은 내 생각이 그걸 경영할 수 있게 되는 것이고 내가 바뀐 만큼 주위가 바뀌고 내 파트너들이 바뀌고 내 사업이 활성화되는 거라고 저는 말씀드리고 싶어요. И я поэтому хочу сказать, что если вы будете заниматься спортом, ухаживать за вашим телом, тогда также будут меняться ваши мысли. У вас будет энергия, будет сила для того, чтобы создавать видение. Когда у вас поменяется мышление, то поменяется ваше окружение, и также будут меняться ваши партнеры. 그래서 우리 그 비전이 있는 애터미 사업을 내가 정말 효율적으로 활성화 하려면은 매일 유산소 운동과 근력 운동을 하는 것이 사업을 좀 더 폭발적으로 성장시키는 거라고 말씀드리겠습니다. И также я вам хочу сказать, что постоянные тренировки, кардиотренировки, также тренировки, которые увеличивают мышечную массу, если вы их будете делать постоянно, продолжительно, то это также будет моментом, который развивает ваш бизнес. 그리고 우리 제품으로 이제 그 건강 관리하는 데서, 그 차선으로 도움될 수 있는 거에 저는 제일 먼저 꼽으라 그러면 비타민 C예요. И также хочу сказать, что самое важное, что мы можем в первую очередь принимать для нашего здоровья, это витамин С. 다른 거는, 부족해도 죽지는 않아요. 근데 비타민 C는 우리가 없으면은, 생명을 잃어요. 그만큼 중요한 겁니다. Насколько важен витамин С? Если у нас не будет хватать других каких-то компонентов, мы не умрем. Но если будет не хватать витамина С, то здесь мы уже нормально жить не сможем. 우선은 비타민 C의 효능에 대해서 말씀을 드리면은, 우리 뇌가 신체에 한 10분의 1밖에 안 되잖아요. 그런데 다른 장기보다도 비타민 C 그 함량이 200배나 더 있어요. 뇌에. Да. Какие свойства у витамина С? А, Наш мозг составляет только 1/10 нашего тела, то есть по сравнению с телом он маленький, но при этом в нашем мозгу содержится в 200 раз больше витамина С, чем в других наших органах.
건강 관리하려면 여러분들한테 권하고 싶은데 우리 그 비타민 C 2000ml짜리를 처음에는 식사 중간에 아침, 점심, 저녁 세 번을 하나씩 드시고요. И я хочу вам посоветовать, как принимать витамин С. Витамин С 2000 сначала начинайте 3 раза в день, то есть на завтрак, обед, ужин, во время еды. 그다음에 한 두 달 정도 지난 다음에는 2000ml를 아침, 점심, 저녁 두 봉씩 드세요. Также, после того, как вы таким образом пропили 2 месяца, после 2 месяцев точно так же витамин С 2000 принимайте на завтрак, обед и ужин, но уже по 2 стика, 3 раза в день. 그런 다음에는 그렇게 한 다음에는 아침에 일어나자마자 공복에 드시고 자기 전에 한 포씩 또 드시면은 8개면은 16,000mg이에요. 16g. И далее вы уже сможете пить витамин С натощак, как только проснетесь утром, и также пить витамин С перед сном. И получится в день 8 стиков витамина С 2000. 그렇게 되면은 뇌세포를 활성화시키고요. 그다음에 장 건강에 아주 탁월해요. 장 Это, 건강. это поможет стимулировать наш мозг Если его можно платить. и также очень хорошо влияет на наш желудок. 그다음에 방광. 여러분들이 중년 되면은 밤에 주무시다가 소변을 보시게 되잖아요. 그 빈도를 없애는 게 비타민 C 메가요법이에요. 숙면을 취할 수 있게. И также, когда мы становимся взрослее, то слабеет наш мочевой пузырь, и мы начинаем все чаще просыпаться по ночам для того, чтобы сходить в туалет. И также здесь, чтобы снизить частоту похода в туалет, также помогает витамин С. 그다음에 콜라겐에 이게 합성하는데 전구 물질이에요. 비타민 C가. И также, конечно же, витамин С помогает лучше усвоиться коллагену. Ну, в Германию не ехал. 그래서 피부 미용에도 필수적으로 꼭 필요한 것이고, 그다음에 관절 건강 등 말할 수 없는 엄청난 효과가 있는 그 제품인 거예요. Поэтому, конечно, для красоты нашего лица также витамин С очень полезен для суставов и многих других аспектов в нашем организме. 지난번에도 제가 이 비타민 C의 효능에 대해서, 필요에 대해서 말씀을 드렸는데, 꾸준히 지금까지 아마 드셨으면은 몸에 엄청난 좋은 변화가 오신 분들이 있으실 거예요. В прошлый раз, на прошлой лекции, я также рассказывал подробно об эффекте витамина С. И если после той лекции вы попробовали постоянно пить витамин С, то я думаю, на данный момент у вас уже есть хорошие результаты. 다른 좋은 제품들이 정말 너무 많죠. 해모임이나 MSM이나 우리 B 콤플렉스. 그런데 왜 비타민 C를만 제가 이렇게 강조를 하냐면은 다른 거는 복용을 안 해도 우리 생명하고는 지장이 없어요. 근데 아까 말씀드린 것처럼 비타민 C는 우리가 없으면은요 죽어요. 그만큼 중요한 거예요. У нас, конечно же, есть очень много других хороших продуктов, как химохим, турмацин, комплекс витамина В и многое другое. Но почему я делаю акцент именно на витамине С? Потому что если у нас в организме не будет хватать каких-то других элементов, то мы не умрем. Но если не будет витамина С, то мы умрем. То есть настолько витамин С важен. 그래서 반복해서 비타민 C를 말씀드리는 거는 이 비타민 C를 잘 활용하셔가지고 여러분들이 장 건강, 이 무진장 중요한데 우선 장이 건강해져요. 그러니까 모든 병의 90%는 장에서부터 오는데 우선 장을 건강하게 하기 때문에 신체가 건강하면은 사업도 활성화할 수 있는 거예요. Именно поэтому я
так часто повторяю о пользе витамина С. А, Вы можете его активно использовать в вашем бизнесе, потому что прием витамина С также улучшает работу кишечника, а от кишечника выходят 90% всех болезней. Поэтому, если вы будете поддерживать здоровье вашего тела, то и ваш бизнес Атоми также сможет развиваться. 지난번에 설명해 드렸었는데, 그래서 비타민 C나 우선 터마신을 드시고 여러분들이 그 건강해지고 변화된 분 계시면은, 중간에, 그 내용을 말씀을 하실 분 계시면 해 주시면 좋겠는데, 혹시 계신가요? Есть ли такие люди, которые постоянно пьют витамин С вместе с турмацином и увидели уже хорошие результаты? Если у вас есть чем поделиться, то вы можете также поделиться об этом сейчас. Если у вас есть, то, пожалуйста, напишите комментарий, потому что я могу вас не увидеть. 어, 그리고 여기 질문이 네. 있는데, 그거 오케이. 지금 예. 할까요? 끝나고 할까요? 지금 하시라 그러세요. 예. 네. Пока вы пишете, я прочитаю два вопроса, и как раз Стармастер на них ответит. Наталья пишет: Добрый вечер. У некоторых моих партнеров после приема спирулины начинается изжога. С чем это связано и что вы могли бы посоветовать? Спасибо. 아, 본부장님, 여기 질문이, 음, 여기 어떤 파트너들이 이제 음, 스피루리나를 먹으면 음. 약간 속쓰림이 있어요. 어떤 거를 먹으면요? 스피룰리나. 그거 그래요? 왜 어, 어, 속쓰리는지, 그리고 어, 그 어떻게 어. 해야 좋을지. 오케이, 오케이. 좋은 질문이시네. 이게 정말 영양소로서는 그야말로 정말 탁월한 영양소인데, 개인에 따라서 그런 부분은 뭐냐면은, 우리 이제 그 위는 점막 조직으로 되어 있는데요. 그런데 상처도 빨리 입지만, 이 장 점막은 3, 4일이면 완전히 회복이 되는데, 그걸 회복시키는데 탁월한 제품이 비타민 C예요. 그래서 처음에는 비타민 C를 먹고도 이렇게 이제 위가 좀 이렇게 예민하신 분들은 쓰릴 수가 있는데, 그래서 처음에는 뭐냐면 식사 중간에 드시라 그러는 거예요. 그러면 독소도 제거하고 그 한두 달만 지나면은요. 위가 너무 튼튼해져요. 그러니까 이런 스피룰이나 이제 이거 저 위염이 있는 분들이 좀 그럴 수 있거든요. 예민한 분들. 이거 비타민 C 식사 중간에 한두 달만 드시면 싹 없어져요. Мгм. 정말 획기적이에요. Не. Стармастер отвечает по поводу спирулины. Спирулина — это действительно очень такое питательное вещество, обогащенное питательными веществами, поэтому реакция у людей, она может быть совершенно разная. И также у желудка есть слизистая оболочка, и у некоторых людей, и, может быть, у многих людей она очень чувствительная, да, либо может быть гастрит. Если у вас чувствительный желудок, то вот может быть такая реакция, как изжога, например. То же самое и с витамином С. Поэтому Стармастер рекомендовал именно сначала принимать витамин С, спирулину, такие питательные вещества, обогащенные во время еды. Сначала организм должен привыкнуть. Также с помощью витамина С вы можете укрепить ваш желудок. И после того, как желудок уже окрепнет, он сможет принимать такие питательные вещества уже без таких реакций. 다시 말씀드리지만 처음에는 반드시 식사 중간에 비타민 C를 드세요. Поэтому обязательно сначала витамин С и другие такие обогащенные препараты принимайте во время еды, то есть не на голодный желудок. 그렇게 Так, 드시면 한 달만 지나면은요, 정말 편안하고 좋아질 수 있어요. попробуйте вот для
улучшение желудка, витамин С. Вы пить вот так вот 3 раза в неделю во время еды, 3 раза в день, завтрак, обед, ужин, во время еды в течение хотя бы месяца, и вы почувствуете, как желудок также окрепнет. Второй вопрос задам. Что посоветуете при потере мышечной массе после 60 лет? 본부장님, 예, 그리고 또 다른 질문이 예, 이제 60대 이상 어, 근육 어, 손실 음, 이제 올 때 음. 어떻게 해야 할지. 유산소 운동도 중요하지만 근력 운동을 해야 돼요. 네. 제일 중요한 게, 우리말로 얘기하면, 이거 이제, 뭐 이런 거는 통용하실 수 있겠죠. 쪼그려 앉았다 일어났다를 하는 방법. 무진장 그 효과가 좋아요. 그게 제일 중요한 게, 허벅지하고 힙의 근력을 유지해야 돼요. 네. 음. А, Насчет потери мышечной массы после 60 лет, Стармастер, как также говорил ранее, очень важна кардиотренировка и также тренировка на взращивание мышечной силы, то есть силовая тренировка. Очень важна именно мышечная масса на ягодицах и на ляжках, на ногах. Самое лучшее упражнение– это приседание. 또 하나는 계단을 오르락 내리락 하는 거. И, 계단. и также это подниматься и спускаться по лестнице. 음. 참고로 저는 어느 정도 하냐면은요, 헬스클럽에 가서 천국의 계단이라는 계단 오르는 거, 일주일에 3번을 1시간 정도 시켜요. 근데 한 10분만 하셔도 돼요. М, 처음에는. 네. Как занимается спортом Стармастер? 일주일에 3번? 니죠? 예, 3번 1시간씩 하는데, 여러분들은 음. 10분씩만 우선은 네. 하셔도 무진장 도움을 받을 수 있어요. Стармастер посещает тренажерный зал 3 раза в неделю, и час он отводит на поднятие по лестнице. Но если вы только начинаете, то можете начать, например, с 10 минут. 계단 오르기가 정말 탁월한 근력을 유지하는, 앞으로는 제일 큰 병명이 뭐냐면은 근손실이에요. Подниматься и спускаться по лестнице– это действительно очень эффективное упражнение, и в будущем очень много болезней будут связаны именно с потерей мышечной массы. 참고로 옛날 왕들이 세상에 좋은 거는 다 먹었는데 일찍 죽었잖아요. 왜? 운동 안 해서 그래요. М. И если брать историю, короли, они ели все самое питательное, все самое полезное, но при этом рано умирали. Почему? Потому что не занимались Здравствуйте. спортом. 우리 Да, 애터미 мороженое 제품이 сливочек. А вода есть у вас какая-нибудь? 제가 말씀드릴까요? 예. Не-не, 네. 잠시만요. Кто хочет задать вопрос, пожалуйста, напишите его в комментарии. Я думаю, так будет немножечко удобнее, и так я смогу полностью прочитать и понять ваш вопрос. 네. 우리 애터미 제품이 가성비 높고 효과 좋고 정말 너무 좋은데 운동 안 하면은요, 그 효과를 다 볼 수가 없어요. Наша продукция действительно очень качественная, и стоимость очень приятная. Но если мы не будем заниматься спортом, мы не сможем увидеть полный результат. 이 좋은 제품을 쓰면서 운동을 반드시 함께 해야 돼요. 안 하면은 반쪽밖에 못 얻는 거예요. Используя такой хороший продукт, обязательно также совмещайте его со спортом, потому что если не будет спорта, как будто вы используете его наполовину. 어, 또 질문 혹시 네, 있으시면은 질문 받으세요. 있어요. 예. 잠시만요. 조금 질문이 긴데. 음.
Так, следующий вопрос зачитаю. Чем нужно пользоваться мне из продукции Atomy? Мне 45 лет, лицо чистое, с фейм, лицо стало лучше, но раньше было сухим. Но я хочу, как у вас или у многих, лицо сиянием. Я не красилась никогда. Что мне можно использовать из Atomy? Я уже попробовала набор Гидра и фейм, а также четырехэтапку. Использую уже 2 года каждый день. 네. 그 좀 피부에 관한 질문인데요. 예, 여기 여성분이 응, 45세이고, 응, 아, 그 얼굴이 깨끗하고 응, 노페임 썼었어요. 예, 예. 노페임 쓰기 전에 얼굴이 응, 건조했고, 근데 어, 지금은 피부가 좋은데 응, 광이 없어요. 그 조금 광을 내고 어, 싶고, 어, 메이크업을 잘 안 하시고, 그리고 어, 전에 어, 하이드라, 어, 그리고 노페임, 그리고 이브닝 케어 응. 2년째 쓰고 있어요. 어떻게 광을 낼 수 있어요? 오케이. 그런데 이제 우리 화장품이 정말 탁월한데, 화장품 써서 이제 효과를 반드시 볼 수 있지만, 제일 아름다움은 건강한 자연의 아름다움이라고 저는 말씀드리고 싶거든요. 그렇게 되는 그것은 우선은 비타민 C를 드시고, 그 다음에, 운동을 하면은 비타민 C가 미백 효과가 탁월해요. 그래서 안에서부터 오는 건강미가 밖으로 표출되는 게 저는 최고의 아름다움이라고 생각을 하거든요. 그러니까, 미용을 위해서도 비타민 C를 꼭 식후에 최소한 처음에는 한 봉씩 드시지만, 2개씩 드시고, 그렇게 한 4개월 정도만 하시면은 우선 안에서부터 건강미가 밖으로 나와요. 자연스럽게. 건강한. 음? 그렇게 되면은 효과를, 받을 수 있는 방법 중에 하나라고 보고요. 또 하나는 우리 이렇게 스프레이 뿌리는 거 있는데 이름을 지금 벼랑간에 제가 생각이 안 나는데 혹시 아는 분 있으면은 그거 스프레이 미스트? 뿌리는 거 있거든요. 미스트요? 미스트요, 미스트. 아, 미스트 말고, 저기, 오일 성분이 들어있는 거 있어요. 그게 뭐죠? 오일 성분 들어있는 거. 리필. 내가, 저기, 하얀 유리병에 들어있는 오일 성분 오일 있는 거. 미스트, 오일 아, 오일 미스트요. 미스트. 그거 정말 좋아요. 왜냐하면 오일막을 형성하기 때문에, 이게 수분이 중발이 안 돼요. 그러니까, 보습 효과가 탁월하죠. 저는 그걸 적극 권하고 싶어요. 그런데 이제 이거는 참 도움이 안 되실 수 있는데, 저는 그 오일 미스트 하나만 써요. 스킨도 로션도 안 써요. 여성분들은 물론 여러 가지 써야 되겠죠. 많이. 색조도 해야 되고 다 해야 되는데 저는 그 오일 미스트 하나 딱 써요. 스킨도 안 쓰고 로션도 안 쓰고. 그런데 건조함도 없고요. 제가 올해 71살이거든요. 비타민 C 메가요법하고 그 오일 미스트 하나 쓰는데 친구들보다 제가 주름도 없고 처짐도 거의 없어요. 그거 여러분도 꼭 참고하세요. 질문에 도움이 됐을려나 모르겠네. 비타민 Ответ. C와 오일 미스트. 예, 아주 좋아요. Ответ Стармастера в первую очередь, конечно, здоровье кожи. Например, здесь в сиянии, оно исходит изнутри. Если наше тело будет здоровым, то также это будет проявляться и на коже. В первую очередь, конечно же, Стармастер рекомендует попробовать большими дозировками принимать витамин С. Сначала попробовать по одному стику, потом два, потом 3 стика, так в течение хотя бы 4 месяцев. И после вы увидите, как ваша кожа будет улучшаться. А, Также витамин С влияет на осветление кожи, поэтому принимая витамин С, также улучшается и наша кожа. И а, второй совет от Star Мастера — это масляная сыворотка Мист. То есть мист основанный на масле. Он очень хорошо помогает удержать влагу кожи, а влага, она как раз-таки очень важна нашей коже. Старому мастеру сейчас 71 год, он не использует на самом деле косметику другую.
так как мужчина немножко к этому не привык, использует только этот мист. Но при этом, по сравнению с ровесниками, у него меньше морщин, кожа блестит и в хорошем состоянии. То есть витамин С и масляная сыворотка мист. 특히 여러분 사시는 지역은 제가 알기로는 건조한 지역이잖아요. 정말 필요한 거라고 생각하고요. 그다음에 화장품의 기능성이 세 가지잖아요. 미백, 주름 개선, 보습. 근데 비타민 C 메가요법하고 오일 미스 두 가지 쓰면은요, 이 기능성 세 가지를 다 커버할 수 있어요. 주름 개선, 미백, 비타민 C가 특히 미백 작용을 하는데 아주 탁월하거든요. 그 다음에 보습 효과. 이 두 가지가, 정말 저는 적극 권하고 싶네요. 개인적으로. Люди, проживающие в странах Средней Азии, очень засушливый регион, очень сухая погода, поэтому нам особенно очень важно увлажнение. То есть также с уходу обязательно попробуйте добавить большое количество витамина С и также обязательно попробовать этот мист, так как у косметики, да, три функциональности. Это разглаживание морщинок, осветление тона кожи и увлажнение. И витамин С, он тоже дает сразу три этих эффекта. И особенно, конечно, очень эффективен при осветлении кожи. 네, 그리고 다른 질문이 있어요. 예. 좀 기침이 심할 음. 때 어떤 거 어, 먹어야 좋을지. 기침은 이제 우리가 이제 폐 문제는 우리 이제 오행으로 한방에서 보면은 하얀색 음식을 드시면은 기침에 도움이 돼요. 예를 들자면 도라지 같은 거, 더덕 같은 거, 이게 하얀색이 우리 폐에 도움을 줘요. Да. Следующий вопрос. Что лучше принимать при сильном кашле? Стар-мастер отвечает. Когда легкие тревожат, да, сильный кашель, то по традиционной восточной медицине очень хорошо, очень полезны белые продукты. 그리고 또 참고로 도움이 되는 게 우선은 기침을 안 하시려면은 자극성 있는 거를 덜 드셔야 돼요. 예를 들자면 커피라든가 매운 거라든가 이런 거를 드시면 기침이 더 날 수 있어요. Белые продукты, что это могут быть? В Корее, например, корень, то есть колокольчик, едят этот корень в салате, например, также дудник, то есть такие белые продукты очень полезны при сильном кашле. И также не принимайте такую пищу, которая очень вызывает сильную реакцию, например, кофе или что-то сильно острое. 또 하나는 우리 이제 제품 중에는 프로폴리스 스프레이 있죠. 그거를 활용을 하시고요. 또 하나는 여러분들이 만약에 이제 문화적으로 종교적으로 돼지고기를 못 드시면 할 수 없이 다른 걸로 대처해야 되는데 돼지고기를 드실 수 있는 문화권이면은 돼지 비계, 기름, 무진장 좋은 거고요. 안 그러면 양, 기름기 있는 양 고기 아니면은 제대로 된 버터. 우리나라는 참 안타까운 게 버터의 80%가 마가린이에요. 아침에 모닝 버터 뭐 이런 거 파스텔 이런 데서 나온 거 그거 버터가 아니고 마가린이에요. 정말 안타까운 거예요. 우리나라는 정말 마가린 이런 거를 쓰고 나서부터 심장마비 이런 게 뇌졸중 같은 게 엄청나게 많이 퍼진 거예요. 식용유는 본래 우리가 음식이 아니에요. 콩기름, 이런 옥수수 기름 이런 거는 카놀라유 특히 이런 거 식물성 기름 좋은 걸로 알죠? 이거 독극물이에요. И также при сильном кашле из продукции Атоми очень хорошо помогает спрей прополис.
И по продуктам, какие еще продукты очень хорошо влияют, это свиное сало, свиной жир. Если, например, свинину вы не употребляете, то также баранина, жирное мясо барана и также очень качественное, хорошее масло. Например, здесь в Корее с этим немного проблемы, потому что обычно все масла, они 80% состоят из маргарина, а это очень вредно. Но очень качественное масло является очень полезным. И также растительного происхождения масла. Также они тоже очень вредны, хотя многие думают, что они полезны. Например, масло там из гороха и другого. То есть это все плохо влияет на самом деле на организм. 제대로 된 버터 정말 권하고 싶고요. 더 좋은 거는 기 버터라고 있어요. 정말 여러분들 그거 활용해 보시면은요, 기관지 문제라든가, 그다음에 우리 건강 관리 차원에서요, 당뇨 이런 거 해결할 수 있는 정말 멋있는 그 재료예요. 기 버터 여러분들한테 적극 권하고 싶어요. И качественное масло, а, оно действительно очень полезно для организма, и особенно, то есть сливочное масло, да, имеется в виду, и особенно есть масло, топленое масло кхи, оно Стармастер очень также сильно его рекомендует. 네, 그리고 다른 질문이 더 있어요. 예, 말씀하세요. Зачитаю следующий вопрос. При воспалении сухожилия правого плеча что посоветуете принимать и сколько? Мгм. 아, правого плеча. 여기 오른쪽 어깨가 권염이 음, 있는데, 네, 어떤 게 먹으면 좋을지, 또 어떤 기간 동안 먹어야 어. 하는지. 오른쪽 어깨에 문제가 있는 게 그 외부 충격에 의한 건지 아니면 그런 거 전혀 없이 오른쪽 어깨만 안 좋은 건지. Скажите, воспаление сухожилия, оно как у вас произошло? Был какой-то удар, какое-то воздействие или как-то само это образовалось? Давайте так, пока вы отвечаете, я задам следующий вопрос, да? Здесь люди пишут, что я каждый день хожу пешком. Отлично. Следующий вопрос. Добрый вечер. У некоторых моих партнеров... А, это был уже вопрос. Ага. Спасибо. Как раз думала про мист. Витамин С пила только при простуде. Буду стараться пить на постоянной основе. Мгм. Давайте такие отзывы я прочитаю попозже, после вопросов. Обязательно их переведу стармастеру. Добрый вечер. У мужа диабет инсулинозависимый, 62 года. Пили курсами химохим, омегу, витамин С, спирулину, кальций, турмацин, банабу. Одну упаковку, но он все равно жалуется на боли в ногах, отечность, плохой сон. После частых походов в туалет. Что посоветуете? И у коллеги высыпание на лице. Ходит к дерматологу, но безрезультатно. 그리고 여기 질문이 음, 남편이 음, 아, 당뇨병이 있는데 음, 62세예요. 오케이. 해머힘, 어, 오메가3, 어, 비타민 C, 어, 스피룰리나, 어, 갈마지, 어, 여기 바나박, 어, 다 먹어봤는데, 오케이. 근데 그리고 다리가 좀 어, 붓고, 음, 그리고 어, 밤에 자주 음, 화장실을 가요. 음, 어떤 게 음, 어떻게 할지 해야 오케이. 좋을지. 네. 예. 그분이 혹시 당화혈색소라는 게 얼마인지 그거 알 수 있나요?
당화혈색소라고 병원에서 의사가 이제 이렇게 그 해서 검사하면 나오는 그 수치가 있는데 혹시 확인할 수 있으면 하고 아니면은 그냥 뭐 제가 말씀드릴게요. 혹시 알 수 있으면 물어봐 주세요. 아, 그, 한, 방화혈, 다시 한번 말씀해 주시겠어요? 우리말로는 당화혈색소라 그러는데 그냥 아, 그러니까 이제 혈당이 어느 정도 되느냐 그거 병원에서 검사받은 데이터가 있냐. мгм. 응. Скажите, так, если я правильно это перевела, э, гликированный гемоглобин, сколько у вашего мужа? Знает ли это он? И задам сразу же ваш второй вопрос. У коллеги высыпание на лице, ходит к дерматологу, но безрезультатно. 그리고 여기 두 번째 질문은 아니, 아까 그분, 그러니까 그 당뇨 먼저 해결을 하고 하자고요. 그래서 혹시 자기 혈당 수치가 얼마인지 혹시 그거 네, 굉장히 중요한 그걸 거예요. 이제 사람이 대답해야 알 수 있는데, 이제 오케이. 대답하는, 쓰는 동안, 그럼 그거 해결 문제 먼저 요 방법을 알려드리고 할게요. 네. 우리 제품 정말 탁월한데요. 지금 다 얘기하신 거 참 잘 선택을 하셨는데, 그건 차선이에요. 최선은 뭐냐? 허벅지에 근력이 없으면 아무리 좋은 거 먹어도 당뇨 해결 못해요. 고혈압 해결 못해요. 고지혈증 해결 못해요. 아까 말씀드렸죠? 왕들이 좋은 거 다 먹었는데 40대에 다 죽었어. 한국 이전 시대에 보면은. 왜 그랬을까요? 운동 안 하면은요, 근손실이 돼요. 제일 큰 병이 암보다 무서운 게 근손실이에요. 운동 안 하고 약으로 해결하려고 그러죠? 답 없어요. 그럴 것 같으면 돈 있는 사람들이 왜 병 생겨서 일찍 죽어? 좋은 거 아무리 다 먹어도요. 알렉산더 예를 들어 가지고 뭐 우리나라 저기 중국의 진시황 40대에 죽었어요, 다. 좋은 거 먹고 운동 안 하면은요. 당뇨, 고혈압, 고지혈증 약 먹어가지고 해결 안 돼요. 약 먹어가지고 해결될 것 같으면 환자가 줄어야지. 더 많이 생겨. 통역 속의 빈곤이에요. 많이 먹은 만큼 그것을 내가 운동해가지고 소모하지 않으면요. 그 칼로리 영양이 약 성분이 독이 되는 거예요. 이거 명심하지 않으면요. 당뇨 안 나요. 네, 운동, 네, 근력 운동. 허벅지에 근력이 있는 한은 당뇨, 고혈압 안 생깁니다. 80, 90이 돼도. 네. 근데 40대에도 30대에도 운동 안 하고 앉아만 있고 근력이 빠지면은 당뇨, 고혈압, 고지혈증, 자가 면역 질환 다 생겨요. 네. Ответ на вопрос про диабет. Вы очень хорошо выбрали продукты, то есть БАДы, но к этому также нужно добавить спорт. Также на чем делает акцент Старомастер? Именно на спорте, на взращивании мышечной массы. Точно так же, как приводил до этого пример. Почему раньше короли умирали в очень раннем возрасте, потому что сколько бы мы хорошего не употребляли, но не будет от этого полного эффекта, если мы не будем совмещать это вместе со спортом. Поэтому обязательно спорт и обязательно бедро, да, верхняя часть ноги, то есть ляжки, обязательно на ногах у нас должна быть мышечная масса. Тогда меньше будут образовываться разные болезни. То есть обязательно в вашей жизни должен присутствовать спорт. 네. 우리 그리고 건강은 돈으로 못 사요. 네, 내가 땀 흘리고 운동해야 돼요. 네. И также, то есть мое здоровье я не могу купить деньгами. Это мы должны укрепить потом, да, нашим потом, нашими стараниями. 그다음에 참고로 조금 도움되는 거는 제대로 된 버터 드세요. 너무 좋아요. 그다음에 햇빛 보세요. 이 두 가지 꼭 저기 참고 더 추가로 말씀드리고 싶어요. И обязательно вот также насчет диабета обязательно употребляйте очень качественное сливочное масло и, конечно же, солнце, солнечные лучи.
정말 좋은 약 중에 약이 돈 안 주고 살 수 있는 게 저는 햇빛이라고 보거든요. 이 햇빛을 봐야지 세로토닌이 분비가 되고요. 세로토닌이 밤에 멜라토닌으로 전환돼서 숙면을 취할 수 있는 거예요. 깊은 잠을 못 자면은 치매도 와요. 그다음에 면역성 떨어져요. 여러 가지 문제가 만들어지고 당뇨에도 심각한 어려움을 그런 문제도 생기게 되어지는 거예요. 근데 햇볕을 여러분들이 너무 가볍게 생각해. 신이 주신 선물 중에 선물인데 햇볕을 꼭 쬐세요. 자연으로 돌아가셔서. 이거요. 애토미 제품 너무 좋아요. 가성비 높고 정말 저는 부정할 수 없는 거예요. 이 정말 저런 좋은 제품 저는 미국에 있으면서 한 몇십 년 동안 다 많이 취급해 봤잖아요. 애토미 제품 정말 어디에도 뒤지지 않아요. 근데 그거보다 탁월한 거는 신이 주신 선물은 햇볕이에요. 근데 햇볕을 여러분들은 피해. 돈으로 살 수 없는 어마어마한 선물인데 이것을 피하는 한은 아무리 좋은 거 먹어도 여러분들이 그게 독이 돼요. 좋은 숙면을 못 취하게 된단 말이에요. 깊은 잠을 못 자. 그러면은 뇌에 그 베타 아밀로이드라는 거는 깊은 잠을 잘 때 노폐물이 빠지는 거예요. 딴 약이 없어. 우리 특히 그 뇌세포하고 프로스테이트 남성들의 그 전립선에는요 선택적 투과막이라는 걸 신이 만들어 놨어요. 그래서 약물이 전달이 잘 안 돼요. 약으로 해결이 안 돼요. 치매 문제 여러 가지 이런 그 정신적인 문제, 조울증 문제 이런 것들, 남성 기능 문제 이런 거 햇빛을 봐가지고 깊은 잠을 잘 자고 나면 여러분들 자녀 키워봐서 알잖아요. 아팠다가도 잠을 푹 자고 일어나면 애들이 어떻게 돼요? 엄마 밥 줘. 이러잖아요. 그게 뭐예요? 자연 치유로 좋아지는 거를 여러분들이 많이 자녀들 키우면서 많이 보셨잖아요. 너무 말을 길게 했네. 통역하세요. 네. И также очень 음, важны 음. солнечные ванны, да, то есть принятие солнечных лучей. Многие люди не задумываются, насколько это важно, но это действительно очень полезно для нас, потому что когда мы получаем солнечные лучи, в организме вырабатывается серотонин, от этого также вырабатывается мелатонин. Мелатонин это как раз-таки гормон, который регулирует биологические часы, то есть влияет на сон. И благодаря ему мы можем спокойно спать. А именно во время сна у нас уходят все вредные вещества из организма, поэтому сон для нас также очень важен. А, Сколько бы мы не пили хороших лекарств, хороших продуктов, это не сможет действовать, если мы не будем заниматься спортом. Поэтому обязательно совмещайте принятие БАДов, принятие лекарств именно со спортом, с принятием солнечных ванн, и тогда вы сможете действительно увидеть хороший результат, и ваше здоровье будет а, поддерживаться. Также, если вы плохо спите, то это может вызвать большую вероятность деменции. Поэтому на самом деле это очень важно, и не пропускайте это. А, так, задам следующий вопрос. 그리고 저희 시간이 얼마나 예, 예, 예. 남아서 한 시간 정도 됐어. 좀 빠르게 질문을 예, 드릴게요. 예, 질문하죠. 예. 네. 아, так. 여기 음, 동료분이 이제 음, 그 피부가 계속 음. 여드름이 나고 그래서 오케이. 음, 피부과 다녀도 효과가 음, 음, 없는데 뭘 음, 음, 추천해야 좋을지. 나이가 얼마나 돼요? У коллеги высыпание, да, на лице не проходит дерматолог безрезультатно. Скажите, сколько лет вашей коллеге? 그리고 давайте пока вы отвечаете, я задам следующие вопросы, потому что очень интересные тоже следующие вопросы. Хочется на все ответить, услышать 스타르마스터라. 그리고 여기 답장을 쓰는 동안 다른 질문을 빨리 해드릴게요.
예. 만성 위염이 있을 때 응. моей 비타민 коллеге C, 35 лет. 아하, 그 동료분이 응. 35살이에요. 오케이. 남자예요, 여자예요? Скажите, это мужчина или женщина, коллега? Женщина, 여자예요. 오케이. женщина. 어허. 그다음에 위험 있는 분 얘기 마저 하세요. 어떻게 된다고? 그리고 다른 질문은 이제 음. 만성 위염이 있을 때 음. 비타민 C 음. 먹어도 되는지. 비타민 C 외에는 답이 없을 거예요. 음, 비타민 C를 그렇게 해가지고 식사 중간에 처음에는 한 포씩 2000ml짜리 그렇게 한 달이나 두 달 정도 드시고 두 배로 늘리면은요, 그 만성 위염 같은 거는요, 그건 신경 쓸 것도 없어. 그냥 없어져, 그냥. 네. 해보세요, Смотрите, 반드시. смотрите сначала вопрос, не вредно ли 음, пить витамин С, если есть хронический 음. гастрит? Витамин С, он будет хорош в любом случае. Если есть хронический гастрит, то обязательно начинайте с приема во время или после еды и с одного стика, а потом уже потихоньку и увеличивайте, и тогда вы увидите хороший результат. Но обязательно начинайте потихоньку. 네. 실제로 이제 그 위험이 생겼다 났다 3일이면은 아물어요. 근데 생겼다 났다 생겼다 났다 그러면은 장상피 화상이라는 게 만들어지면은 그게 위암의 전 단계예요. 바로 위암이 될 수 있는 단계인데요. 이런 분들도 식사 중간에 비타민C 하루에 3번 드시게 하고 두세 달 지나서 병원에 가면은요. 이거는 약이 없어요. 장상피 화생은. 위염은 그냥 자동으로 아무는데 장상피 화생이 되면 이미 세포가 암 전 단계까지 갔는데 이런 문제까지 깔끔하게 해결되는 거는 저는 수없이 많이 봤어요. 그래서 이렇게 강조를 하는 거예요. 네. 탁월해요. Да. И также у кого хронический гастрит, то очень большая вероятность, что это потом перейдет в эпителизацию желудка. А это уже первичная стадия рака желудка. Стармастер очень часто видел такие ситуации, такие кейсы, поэтому хронический гастрит, за ним нужно ухаживать на ранней стадии, да, пока это не перешло во что-то серьезнее. Поэтому очень активно Стармастер рекомендует витамин С. 네. 이제 그 연관된 내용으로, 이번 금요일 날 또 저희가 저는 다 외국에 센터가 있고 파트너들이 있고 한국에는 센터 하나밖에 없거든요. 일산 아자센터라고 있는데 거기서 금요일 날 저희가 이제 건강 강의를 하는데 거기 보면은 아마 이번에 딸이 올 거예요. 애터미 사업자인데 아버님 80연세가 됐는데 대장암 3기였었어요. 4년 전에. 그분이 지금 완전 건강을 찾은 게 뭔지 알아요? 수술 안 하고 비타민 C 메가요법을 해가지고 그 암이 우선은 문맥을 통해 가지고 간으로도 전이 되고 인파로도 전이 되고 이런 상황이었었는데 지금 건강하게 깨끗하게 살고 계셔요. 비타민 C 메가요법 하셔가지고 만약에 그거 듣고 싶으시면은 줌으로도 연결이 돼요. 11시에. 어, 거리가 저기 되시는 분들은 일산 아자센터니까 오셔서 그분 얘기를 직접 들어보세요. 아이고 죄송합니다. 정말 А, 획기적이에요. 네. И также а, связано с этим содержанием. У Стармастера очень много центров в других странах, а в Корее всего один центр, он называется Ильсан Аза. И в эту пятницу в 11 утра будет проходить лекция по здоровью. Скорее всего, приедет дочь, она расскажет о здоровье. У нее папа, сейчас ему 80 лет, и 3 года назад ему поставили рак толстой кишки. И он начал принимать витамин С в больших дозах. А, И без операции за 3 года он уже чувствует себя замечательно. Сейчас он полностью здоров. А,
То есть настолько на самом деле витамин С, он очень полезный. Поэтому также будет ссылка. Кто желает, вы можете пройти по этой ссылке, послушать. Кто находится в Корее, вы можете приехать в центр. 네. 예, 그리고 아까 피부에 이제 트러블 있는 분, 질문하신 분요. 네. 그분도 피부는, 우리가 이제 폐 문제거든요. 폐를 왜냐하면은 피부의 그 근원은, 한방은 뭐냐면 나타난 양상을 해결하는 게 아니라 그 문제를 일으킨 근원의 뿌리를, 베이직을 우선은 찾아가요. 근데 네. 폐를 다스려야 돼요. 네. 그런데 장기에서 보면 폐하고 대장하고 하나예요. 따로 떨어져 있는 거 같죠? 그런데 보이는 형체의 노폐물은 장에서 배출을 하고 보이지 않는 노폐물은 폐에서 배출을 해요. 네. 그 폐하고 장이 하나예요. 그다음에 심장하고 소장이 하나로 봐요. 그래서 심소장은 캔서가 암이 없어요. 네. 폐대장이 하나고, 심소장이 하나고, 비위장이 하나고, 담이 하나고, 이렇게 연결되어 있거든요. 그래서 폐를 다스리려면은 장을 다스려야 돼요. 그 장을 다스리는 방법 중에 하나가, 물론 우리의 그 마이크로바이옴 정말 탁월한데, 저는 넘버원을 치는 게 비타민 C예요. 비타민 C를 이렇게 메가요법을 해서 복용을 하시면은요, 극히 일부만 혈중에 우리가 노가 들어가서 워킹을 하고 나머지는 장으로 가서 장을 건강하게 만들어요. 최고로 탁월한 거예요. 그래서 여러분들이 한 달만 비타민C 메가요법을 하시면은요, 방구를 껴도 냄새가 안 나요. 그건 뭐야? 장이 그만큼 튼튼하고 깨끗해졌다는 거예요. 장이 깨끗하면은 아토피, 피부 문제, 이런 거 싹 해결되고, 그 덤으로 미백까지 만들어져요. Насчет вопроса про коллегу, а, с- Катя! Поэтому, про коллегу, у которой высыпание на лице. Смотрите, лицо связано с легкими. Легкие наши, они связаны с желудком. И на самом деле плохие вещества, вредные вещества, которые мы не видим, они выходят через наши легкие. Поэтому в первую очередь здесь также нужно начать со своего желудка. И здесь также помогает витамин С в больших дозировках, как до этого описывал Стармастер. Если в течение нескольких месяцев вы будете так принимать витамин С, то кишечник у вас заметнее улучшится. И даже если у вас будет испускание газов, то плохого запаха не будет, потому что кишечник здоров. И также, если наш кишечник, наш желудок будет здоров, то и это отобразится на коже. 네, 그리고 저희가 아니요, 요거 조금만 추가할게요. 요 문제에서 피부 트러블 네, 문제. 네, 하나는 가능하면은 밀가루를 네, 가능하면은 안 드셔야 되고요. 네, 밀가루. 네, 어, 그다음에는 또 하나는 뭐냐, 우리 터마신 제품을 거기서 드실 수 있으면 터마신을 드시면 아주 좋은 게, 이게 그 염증을 해결하는 데는 터마신이 탁월한 게, 처음에 50%가 카레 성분이잖아요. 그래서 동의보감에 보면은 카레가 어떤 역할을 하면은 온하고 활혈거어한다 이래요. 그거는 뭐냐면 피를 잘 돌게 하고 피를 맑게 한다는 얘기인 거예요. 그다음에 MSM 식이유황은요. 이거는 정말 인류 발견된 그 개발한 제품 중에 다섯 손가락 안에 들어가는 정말 가성비 높고 멋있는 제품이에요. 가뜩이나 이게 우리는 옵티 MSM이에요. 옵티 MSM. 그야말로 탁월한 제품이에요. 저는 아토피, 알러지, 그다음에 비염 이런 데도요, 8살 먹은 애한테도 터마신 줘요. 그러면은 8살 먹은 애가 관절에만 문제가 아니에요. 그거는 만성 염증의 한 부분이 관절에 온 거지, 중년에. 8살, 9살 먹은 애들 비염 환자 많잖아요. 우유, 계란 먹지 말게 하고 이 터마신 줘봐요.
네. 환상이에요. 그다음에 피부의 질환도 그 염증의 한 부분이거든요. 참고로 토마신, 비타민 C하고 같이 드시면은 효과를 아주 극대화할 수 있어요. 네. 예, 질문. А также добавляю насчет кожи. Если проблемы с кожей, то также меньше нужно есть пшеничную муку, меньше масла, меньше молока. И также очень хорошо помогает турмацин, потому что турмацин, он не только хорош для суставов, но и также очень хороший эффект дает при воспалениях, потому что высыпание на коже это тоже воспаление. И также Стармастер дает, рекомендует даже детям, например, восьмилетнему мальчику также порекомендовал турмацин. Не потому, что у ребенка какие-то проблемы с суставами, но потому что турмацин также имеет хороший эффект при воспалениях. Поэтому обязательно также попробуйте и турмацин. 그리고 저희가 질문이 너무 많아서 다음에 한 번 시간이 많이 더, 갔으니까 한 번 더 하나 나와주시면 정도만 더 갖고, 예. 감사하겠습니다. 여러분들이 원하시는 저는 얼마든지. 네. 언제든지 얼마든지 미리만 알려주시면 네. 여러분들한테 도움이 된다면은 저한테도 보람인 거고 제가 애터미에서 엄청난 많은 혜택을 받았는데 그 빚을 갚을 수 있는 그런 기회를 주셔서 저는 너무 감사해요. 그래서 저는 한국에서 강의하는 게 저희 파트너들한테 강의하는 것보다 90%가 정말 애터미 사업하시는 분들이 필요로 한다 그러면 어디든지 함께 가고 저는 해요. 왜? 제가 그 애터미에서 혜택을 너무 많이 받았는데 감사한 거. 빚을 조금이라도 갚아야 되잖아요. 다른 아무 조건 없어요. 네. 네, 너무 좋을 것 질문 같습니다. 하나만 더 네. 받을게요. 네. Так, смотрите, да, сразу предупрежу, так как осталось много вопросов, все сегодня обсудить мы не сможем, но я попросила, чтобы, если есть возможность, Стармастера выйти в следующий раз на лекцию, чтобы вы задали оставшиеся вопросы. Стармастер с радостью согласился, потому что очень много получил от Атоми, и, конечно же, хочется это все вернуть. И на самом деле 90% партнеров, кому проводит лекции в Южной Корее Стармастер, они не являются его прямыми партнерами, но из-за вот этого чувства помочь, вернуть, то Стармастер с удовольствием соглашается. И, конечно же, когда его лекции приносят пользу, ему от этого очень приятно. Ответит Стармастер еще на один вопрос, и мы закончим. Поэтому на чьи вопросы Стармастер не ответил, не расстраивайтесь. У нас обязательно, надеюсь, будет следующий раз. Так, про гастрит я спросила. М, Давайте, что дает псилиум, я думаю, будет очень длинно ответ, поэтому мы спросим вот следующий вопрос, а насчет псилиума обязательно запомните, спросим в следующий раз. У некоторых моих партнеров прием хемохима вызывает сильную диарею, даже при приеме 2 стиков в день. Подскажите, пожалуйста, чем может быть вызвана такая реакция и что можно порекомендовать в таких случаях, кроме снижения дозировки до минимума? 그리고 여기 질문은 음, 어떤 파트너들이 이제 해머힘을 먹을 음, 때 음, 설사가 나요. 그 음, 포식 먹어도 음, 나는 경우가 있는데 그런 음, 경우 음, 좀 어떻게 해야 할지. 음. 예, 이제, 여기 이제 참고가 좀 되시려면은, 우선은 정말 이거 개별 인정형으로, 이게 만들어진 그 해모임 정말 탁월한 거죠. 그런데 이 배경, 백그라운드를 보면 여러분들 다 아시겠지만, 한방에는 처방이 딱 두 가지예요. 보혈제, 보기제. 보혈제는 여성분, 보기제는 남성. 그러니까 천당백숙. 이거는 보혈제예요. 백인영감, 천당백숙, 천공당기 백작의 숙지왕. 여기서 숙지왕만 뺀 게 그게 이제 그 해모임의 그 모체고요. 그다음에 이제는
고기재 남성을 위한 거는 백인연관, 백출인삼, 복용 감초. 이제 참고만 하세요. 요렇게 이제 원래 두 가지인데 이거를 합치면 십전 대보탕. 거기서 가감 빼고 넣고 하는 게 수백 가지가 만들어진 거예요. 그러니까 이 한의학은 본래가 딱 두 가지라는 거예요. 그러니까 이게 수천 년 뿌리가 있는 거예요. 이 해모임의 그 바탕이. 그래서 조혈 기능을 하고 피를 맑게 하고 하는 건데 개인에 따라서 장의 문제로 이런 트러블이 생길 수가 있어요. 장. 근데 만병의 90%는 장에서 온다고 히포크라테스가 얘기를 했어요. 지난 시간에도 제가 말씀드렸잖아요. 장을 다스려야 되는 거예요. 첫째가. 병의 90%가 장에서 와요. 피부 문제라든가 자가면역 질환이라든가 우울증이라든가 정신 문제라든가 이런 거. 지금 이제 어떤 게 설사하고 이런 문제도요. 장의 문제거든요. 왜냐하면은 소장에서는 영양을 흡수하고 대장에서는 수분 조절을 하는데 대장에 문제가 있으면 수분 조절을 잘 못하면은 설사도 할 수 있고 이러는 거예요. 근데 탁월한 게 뭐냐면은 장을 해결하는 게 그 유익균, 유산균의 밸런스를 맞춰주고 맑게 해주는 게 비타민 C가 역할을 하는 거예요. 그래서 제가 다른 무엇보다도 비타민 C를 드셔가지고 장을 깨끗하고 건강하게 한 다음에 이 좋은 해모임을 드셔야지 흡수가 잘 돼서 효과를 보는 거예요. 그걸 다른 거를 얘기 안 하는 게 부정하는 게 절대 아니란 말이에요. 그 오해하시지 마시라고. 그래서 우선 비타민 C를 식사 중간에 그렇게 한 달 정도만 드시면은요. 그거 간단하게 해결돼요. 그다음에 해모임 드시면 너무 좋죠. 그다음에 논이를 드시고 왜냐하면 설사하면은 흡수가 안 되고 좋은 거 먹으면 뭐 할 거예요. 그래서 비타민 C를 드셔서 우선은 기본 베이직을 밑 빠진 독에 물 부으면 안 되잖아요. 너무 말을 길게 했는데 그래서 비타민 C 얘기하는 거예요. 그분들한테도 지금 그 문제 있는 분도 비타민 C를 식사 중간에 아침, 점심, 저녁 그 세 번씩 드게 하시고 한 3주 정도? 한 달, 길게 봐야 한 달이에요. 그 다음에 해모임 드시게 해보세요. 설사 안 할 수 있어요. 거의. 네. 너무 Отвечаю на 길게 вопрос. 얘기해서 통역이 안 되겠네. Отвечая на вопрос насчет хемохим. Хемохим, он имеет кроветворное свойство и также общеукрепляющее свойство. То есть оно хорошо и для женского организма, и для мужского организма. Также это индивидуальный признанный продукт, поэтому он очень хороший, но также все наши болезни исходят снова из желудка. То есть, опять-таки, если есть проблемы с желудком, то вот происходят такие различные реакции. Поэтому а, пусть вас партнер попробует там один, три, вот несколько месяцев принимать витамин С в больших дозах, то есть начать с утром, днем, вечером, во время еды, и тогда также молочнокислые бактерии помогают поддерживать в нашем желудке также витамин С. И если желудок плохо работает, он чувствительный, то есть сначала еда поступает в тонкую кишку, потом в толстую кишку, и диарея означает, что продукты, полезные вещества не усваиваются. Поэтому сначала нужно решить проблему с желудком, восстановить, поправить желудок и уже к нему добавлять хемохим. Хемохим действительно очень хороший продукт, поэтому его очень полезно, хорошо принимать, но вот когда желудок слабый, могут возникнуть такие реакции. И также при диарее, при такой реакции очень также полезно еще принимать нони. 네. 그럼 여기서 마치고 예, 다음 예. 강의 기대하겠습니다. 강의해 예. 주셔서 너무 감사합니다. 음. На этом мы закончим. К сожалению, не успели ответить на все вопросы, но вы их запомните. И если у нас получится пригласить Стармастера еще раз,
Обязательно задайте вопросы. Всех благодарю. Обязательно ждем вас в следующий понедельник. Всем до свидания, хорошего вечера. 네, 감사합니다. 예, 네, 두 분 감사합니다, 정도만, 본부장님. 예, 예. 뭐, 한 1분 정도 자기 그 느낌이나 개선, 요망사항이 있으면 한 두 분 정도 얘기하고 마치면 어떨까요? 한 1분씩? 1분씩 여기 의견. 하는 한 두 분만. 여기 어, 댓글 중에서 어, 너무 감사하다고 어. 정보가 너무 유익하다고 그래요. 아이고, 들어주셔서 네, 저희가 감사하죠. 네. 음, 감사합니다, 제가. 네. Перевела также ваши комментарии, 음, что благодарите за Zoom, за интересную информацию. 그리고 여기 음, 댓글 중에서 음, 매일 음. 걷고 있다고, 뭐 이거 일트 너무 잘. 쓰고 있다고 그런 음, 것도 음, 네 음. 썼어요. 맨발로 걸으면 더 좋아요. Насчет 음, ходьбы 음, я также 음. перевела ваш комментарий, что вы ходите каждый день, и также добавляет Стармастер, что особенно хорошо ходить босиком. 우리가 이제 개를 옛날에는 밖에서 길렀거든요. 근데 그런 병이 없었어요. 그 애완견을 실내에서 키우잖아요. 땅을 안 밟고 햇빛을 안 보잖아요. 생기는 병 다 생겨요. 개도, М, 고양이도. 네, 자연으로 돌아가야 돼요. 네. И добавляет также старый мастер, что раньше животных выращивали на улице, сейчас дома. И так как животные не ходят по земле, не видят достаточное количество солнечных лучей, поэтому животные начинают также болеть, как люди. Поэтому очень важно также возвращаться в природу, да, заниматься спортом, обязательно следите за вашим здоровьем. 네. 감사합니다. 네. 여기 계속 감사하다고 너무 유익한 정보였다고 계속 저도 댓글이 감사해요. 네, 올라와요. 네, 들어주셔서. 강의해 주셔서 너무 감사합니다. 네, 본부장님 강의해 감사합니다. 주셔서 예, 감사합니다. 예, 감사합니다. 감사합니다. 예. Казахстан, 사랑해요.